Иван, подожди, покажи, как ты вытягиваешь это самое. На камеру вытяни еще раз. Давай, бери. дальше, дальше. Ну, главное, наверное, показать этот момент заход. А ты так выпускаешь, типа? А это тут сам? я себя подтягиваю, тут просто подтягиваю. А, Чтобы типа оно в этой части еще было да, растянуто. Да, вот я понял. в кармашек сразу залазу. Раз, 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 все, все ровно. Все-таки с ямками. Если он будет просто так чихать, оно будет не, не, не попадать ему. Направляю на шину резинку. Заправляю. Как бы надеваю. Как бы надеваешь на шину, да? Да, и да, потом да это раз самое. уже. ориентировано, раз, хоп, и сюда. Юпочка в юпочку. Дальше она просто, резинка проваливается и будет заживаться. Угу. Зафиксировал где хорошо. Ну ты короче вот так вот, а я без этого как-то делал, не помню, без переставления, помнишь? Не, так и помню. ты раньше делал без переставления. И так -то как -то Короче, так лучше, да? Серый. Ну в общем, можно вот так вот не переставлять, в принципе, раньше мы не переставляли, делали по краям эти, зажимали. Ну если она хорошо, резинка лягла, то оно дальше и, и как бы, ну, засовывается. А если резинка бывает играя гармошку волной просто, то надо юбочку направлять. Тут вот так. Так все стало. Все. Фиксируем края.